Я поздравляю всех с прекрасным праздником, Днем российского флага. И традиция, которая есть в городе Обнинске, поднимать триколор на мачте, на нашей красавице мачте, на нашей гордости, это очень приятно, потому что с каждой точки города мы можем видеть наш триколор, мы можем видеть наш флаг, нашу гордость, гордость за наш город, за наш регион и за нашу страну. Поэтому всех еще раз с праздником. Я присоединяюсь ко всем пожеланиям, которые были сказаны в адрес сегодняшнего праздника, в адрес российского триколора, который объединяет все проживающие народы России. От Совета ветеранов, от всех ветеранов города Обнинска, я еще раз хочу жителей города Обнинска и участников всех мероприятий поздравить с данным праздником. Всем добра и здоровья. Дорогие наши сограждане любимого города Обнинска, поздравляю от лица военно-морского флота и от нашего учебного центра всех жителей, гостей города с этим замечательным праздником. Пусть никогда не спускается наш великий и могучий триколор. Всем спасибо, всем добра и мирного неба над головой. Хочу поздравить свой родной любимый город с этим днем, а также коллег военно-морского флота, граждан Обнинска, также кадетов и ветеранов с этим праздником и пожелать мирного неба над головой.